Смотрим состояние клапана, то что изношен он, нет. Видим, что изношен, у него здесь просечки. Что же? Это значит, что его нужно заменить. Посмотрим новый. Конечно. Да, вот. У того были вот здесь вот прям риски. В этих местах. У этого вот оно круглое. Берется специальный ключ, все это при помощи программы, здесь все указано, заводские параметры, как это все регулируется, настраивается. То есть тут, соответственно, все моменты затяжек, все есть. Берем уже и все делаем по, как заявлено заводом. Все, форсунка готова и отправляется на стенд. Естественно, сколько адаптеров, каких хочешь. Вон, сколько вот переходников по форсунке. Диагностика форсунок. Так, вот, тест инжекторов. Так. Выбираем, соответственно, у нас Denso, выбираем номер форсунки. Вот она наша. Вот это. Вот она, Hyundai County. Евро 3, вот она, откуда машина. Показывает, что за машина. Принять. Запускаем. И начинает тестироваться.
вот. Ну вот, потом по окончанию уже, соответственно, все у нас хорошо. Присвоился новый код коррекции. Вот он. Это нужно для прописки в память блока автомобиля управления двигателем.